Давайте посмотрим, стучит, гремит и так далее. Загадывайте себя. Так. Стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Так, стучит, размышления какие-то, вы что-то пытаться будете решать, обдумывать, но то, что вы ждете, вы получите. Здесь решение какого-то вопроса будет связано, что-то пытаться будете обдумать, связанное с делами, может быть приятным времяпровождением, придется приложить усилия, чтобы получить то, что вы хотите, но судьбинушка пошлет вам, скажем так, бонус, вы получите то, что хотите. То, что вы долго ждали, то, что, может быть, бросили на сегодняшний день. Здесь об этом идет речь, о чем конкретно вы сами понимаете. Гремит. Так. Продуманная мечевая королева сделала бонус кубковой королеве. Кубковая королева будет довольна получением каких-то результатов, решением каких-то вопросов. То, что вы тут переживали за любовь, страдали, знаете, как не верили в любовь, какие-то отношения, может быть, у вас кризис на сегодняшний день, но здесь у вас решится вопрос очень даже благоприятно. Улучшение каких-то отношений с кем-то. Так, сначала гремит, дверь откроет. Дверь откроет, но вообще радоваться будете. Мечевая принесла хорошую закладку. Так, радоваться будете. Получение исполнения желаемого у вас придет. Придет благополучие. Возможно, даже, кстати, решение каких-то всех ваших вопросов, но в большей степени может быть решение финансовых вопросов. Если у кого-то был какой-то застой, то здесь как разрешение данной ситуации. Так что очень даже хорошо, причем совершенно неожиданно что-то это будет. Если вы планируете опять новые какие-то начинания по финансам, вы боитесь, что не получится, получится. Причем получится так, что вы даже и не ждете этого. Еще и мужик вас какой-то, кстати, любит, припрется к вам. Дверь откроет. И по финансам улучшение, и мужик с возвращением. Так, стучит, гремит, дверь откроет на сердце. На сердце чего-то хочется вам такого эдакого, чтобы к вам проявился молодой человек. Молодой человек, который в тормозе на сегодняшний день находится. Молодой человек, либо не молодой, но здесь по вам, скажем так, все равно грезит, хоть и тормозит. И здесь выпадает, скорее всего, встреча с этим человеком. Человек у вас влюбленный, но человек не может собраться с мыслями. Ревнивец, кстати. Ревнивец такой страстно желающий. Стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем. А под сердцем все мое, все мои, и все, что я хочу, что должно быть у меня. Под сердцем приобретения какие-то ждет вас. Под сердцем у вас, скорее всего, улучшение в делах, работе, вот такая тема получения результатов каких-то, то, на что рассчитывали. То есть, в общем, какой-то идет прибыль от ваших дел. Дела это могут быть как личные, деловые, но здесь больше, скорее, деловая тематика проигрывается. И сердце успокоит. Мечевая начала, мечевой король закончил. Король, который был в сдержанности, в отстранении в вашу сторону, в каких-то таких непонятных энергиях, но этот король для себя принял, что я хочу быть с тобой, и все-таки он придет к вам, вернется к вам.